Лиза, только у нас сегодня как бы настроение такое. Хорошее. Скажите мне, хорошее? Конечно. Сейчас я немножечко добавлю такой контрастной паузы в ваше добрейшее настроение. Этот текст, в принципе, не злой, не злой. Сколько у вас светит? Вот. Я его читаю обычно на всех... Сереж, за колонну встань, за колонну, вот там тень. Праздники. Вот. Называется «Слезы незнакомки». Перебегая дни на красный свет, в своей тоске сказал, в какой раз, нет. Гулять с собакой, Витя, ночью, погодя, рукой ловя дождинки снега, авангард дождя, предчувствуя, что все опять идет к теплу, кровать заправив и собрав бутылки утром на полу. В толпе проваливаясь, шум и нервотрепку дня, с собой нося тот миг, твой образ в нем храня. Я спрашивал себя уже в который раз, какое тебе дело до нее, а ей до нас, откуда этот образ вдруг возник, что, слившись с ним, делю судьбу на до и после, как туман и дым. Если твои радары полны воды, и аварийные фары создали лик беды, если весенняя лужа яичная скорлупа кажется тебе не хуже, чем ты сама, мы подождем за дверь, дети твои зимы. Небо полночного копоть, словно чья-то беда, нам бы его не трогать. Делю судьбу на до и после, как туман и дым, как морок сей возник и вдруг стал близким и родным. Встречались на него, но почему лишь этот взгляд запомнился и слез горючих звездопад? Как встретил я тебя, если приснилось, то какой? Метель января или березкой над рекой. Стройна, но неуступчива ветрам, хоть гнулась, но горда. Беда вошла в тебе, как грешник в храм. И плакала беда, а ты молилась за нее, чтоб жилось ей легко. И столько легкости ей придалось, что улетела далеко к весенним облакам, что вновь пустились в путь к невыпавшим снегам, что дали солнцу проглянуть. Так я сидел и думал, а за окном была тягостная безлунная ночь, словно тень крыла, смытая водными струями. Бурю хрустит твой дом, рать занавесок бесшумная, света не брызнет лучом. Домыслы множа безумные в душах, размытых дождем. Какое тебе дело до нее? А ей до нас гниет в полях жневье и стоптан лук. Разбитый иконостас, распутные глаза и в каплях слез веселой злости огоньки, недобрая полуулыбка жертвы прихоти людских. Другая ты, и взгляд от этих форм не оторвать, и хочется их в блеске ноготы и сраме втаптывать в кровать, заполнив целиком, и представлять каждый, что властен над твоим цветком, сердитый шмель отважный. Но каплями росы на орхидеи хищной слезы на твоих щеках, и грязи брызги, будто кровь на длинных тонких каблуках, пермеевский липкий ил, чулок ажурных рясь, и город уносил твою улыбку, дьявольски смеясь, скрипели где-то шины, выла волком боль. Тень богорукая шивы, ветер древесная голь, кажется, катится жребия кости,
Льется эфир из ран, ясность приходит после. А в эту промозглую рань ужас и темень погоста бьются в узоре ран. Осталась лишь одна, как долгий, жуткий сон, глазницами без дна разверся горизонт, и горе без конца покрыло все золой. Ужорок и черти лица затреснувшим стеклом, безумие в горсти, рассвета рыбий глаз, Господь нас не простил. Она прощает нас. На треснувшем стекле блик солнца, рыжий зайчик, звук капель феврале, как будто солнце плачет. Глядитесь, счетчики, в тень, на дне выгребной канавы. Там кто-то из рода людей, а может, из свиты лавы. Они не счастливы, любить никогда не поздно. И слезы текут по щеке. Жгучие женские слезы. Браво!